В общем, купила пульт на Валберес. Предыдущий пульт сожрал Арни. Такой же, как и был. Один в один. Единственная дополнительная кнопочка, подсветочка есть. Думаю, ну вообще супер, супер, пупер. Отзывы почитала, отзывы все шикардосные. Пульт такой классный, скоростной, даже слишком. В общем, все дела. Прибежала домой, батарейки поставила. Думаю, буду пробовать. В общем, как-то так. Я не знаю. Может, это я такой лох и такой счастливчик по жизни, но он вообще, он чуть двигается.